Всем привет, дорогие друзья, с вами Алинусик. У меня это первое видео. Сразу говорю, что если вы подписываетесь на мой канал, то не смотрите, потому что мне 16, почему 10 лет. Просто когда я заходила на канал, хотела сделать этот канал, я не знала, что надо было там повыше. Я слишком маленькая для ютуба. Мне скоро исполнится 11 лет, 2 августа. И у меня две хорошие новости. Первая новость, что я начала этот суперский канал. Вторая новость, то что мы едем в парк развлечений, в парк Горького. Я живу в Красноярске, в Чудском районе, в России. Где еще могу жить? Итак, еще одна хорошая новость. Мне купили котенка. Он такой лапочка. Ну и вот. Когда мне его купили? Сначала я лазила в интернете, просто так лазила. Вконтакте, Одноклассниках. Потом просто зашел в Яндекс. Мне там дали такую страничку, где кошек показывают. Ну и вот. Я сразу посмотрела персидских котят, которые я давно хотела. Вообще, которые я давно хотела. Ну и вот. Персидские котята стоили 500 рублей. И главное 500 рублей, потому что они полуперсидские, полу нет. Хозяева переехали, это питомник большой. Хозяева переехали в сельскую местность, и поэтому кошка пошла, погуляла и родила котят от простого кота. Представляете? Простого кота. Совсем простого. Персидская кошка. Вообще их там сводят, не говорю мне то, что их там сводят с простыми котами. Нет, их сводят просто персидского ребят, короче. И вот. Если вы слышите какие-то звуки, вы не обращайте на них. Это мне сестра мультики смотрит. Ну и вот. Да. На этом я заканчиваю наше видео. В следующем видео я расскажу вам, как ухаживать за котенком. Даже не ухаживать за котенком. Сейчас, видите. Сима. Вот она, вот такая вот девочка моя. Сима. Да, вот такая вот кисочка. Ей всего лишь 1 месяц даже. У нее даже клыки еще не прорезались. У нее глаза еще серые, у нее еще даже истинного цвета глаз нету. Она такая маленькая девочка. Да. Как вы видели, она дымчатая такая. У нее спинка дымчатая, а у нее пузико беленькое. Ну, все это видно, а? Ну ладно, на этом я заканчиваю свою серию. В следующей серии я буду говорить, как надо воспитать котят. Как о них заботиться. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем чао!